Встречала, рыбачил апостол Андрей, Спаситель ходил по воде. И Андрей доставал из воды пескарей, Спаситель погибших людей. И Андрей прокричал: я покину причал, если ты мне откроешь секрет. А Спаситель ответил: спокойно, Андрей, никакого секрета здесь нет. Видишь, там на горе возвышается крест, под ним и десяток солдат. Повиси-ка на нем, а когда надоест, возвращайся назад. Гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной. Видишь, там на горе возвышается крест, под ним десяток солдат. Повиси-ка на нем, а когда надоест, возвращайся назад. Гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной. Еще раз, видишь, там на горе возвышается крест, под ним десяток солдат. Повиси-ка на нем, а когда надоест, возвращайся назад. Гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной.